Снежная барсица не рычала и не кралась. Она просто постучала. Этот звук противоречил всем инстинктам дикой природы. Отчаянное ритмичное царапание по грубой деревянной двери хижины пробивалось сквозь завывание метели снаружи. Внутри Лиам замер. Он был человеком, привыкшим к одиночеству в высокогорье, лесничим, который знал звуки дикой природы как свои 5 пальцев. Но сейчас все было по-другому. Это был не ветер, стучащий в дверь. Это была осознанная просьба. Любопытство боролось в нем с осторожностью. Лиам подошел к тяжелой деревянной двери. Его рука замерла над щеколдой. Снаружи бушевала снежная буря, превратившая мир в застывший адский пейзаж, в котором ничто не могло долго выжить. Он отодвинул засов и приоткрыл дверь, приготовившись к порыву ледяного ветра, который тут же ворвался в комнату, но забыл о холоде, как только посмотрел вниз. На пороге лежала снежная барсица, неуловимая королева горных вершин. Она тяжело дышала. Ее красивая серо-белая шкура покрылась коркой льда и замерзла. Она не рычала, не бросалась. Она смотрела на него остекленевшими глазами. Ее тело так сильно дрожало, что тряслась половица под ней. Но то, что она держала в зубах, заставило сердце Лиама замереть. Крошечный безжизненный комочек шерсти. Детеныш размером с домашнюю кошку, неподвижный и тихий. Мать осторожно положила его на коврик у двери. Силы окончательно покинули ее. Она издала тихий, душераздирающий стон, в котором не было угрозы, а была лишь покорность судьбе. Обмороженной лапой она подтолкнула детеныша к Лиаму, затем уронила голову на пол. Она прошла сквозь саму смерть, чтобы принести своего детеныша к единственному источнику тепла, который смогла найти. Лиам не раздумывал. У него не было времени на страх. Не было времени оценивать опасность, которую представляло присутствие в его гостиной самого крупного хищника в мире. Он видел перед собой лишь 2 умирающие души. Он опустился на колени, одной рукой подхватил детеныша, а другой сгреб тяжелые, безжизненно обвисшие передние лапы матери и втащил их обеих через порог, захлопнув дверь перед завывающим ветром. В хижине снова воцарилась тишина, но напряжение было таким густым, что его можно было пощупать. Мать едва дышала, сознание ее было затуманено. Детеныша было еще хуже. Он был холодным, как камень, признак сильного переохлаждения. Сказались навыки, полученные на тренировках. Лиам развел огонь в печи так, что она загудела, а потом собрал все шерстяные одеяла, какие у него были. Он действовал с лихорадочной сосредоточенностью, растирал лапы матери, чтобы усилить кровоток, и откалывал лед, сковавший ее шерсть. Но детеныш угасал, его маленькая грудка едва вздымалась. Лиам взял пипетку и теплое молоко, но малыш был слишком слаб, чтобы глотать. Лиам понимал, что должен стать для него источником жизни. Он расстегнул молнию на своей тяжелой куртке и прижал к груди окоченевшего детеныша. Прижал прямо к себе, чтобы тепло его тела передалось маленькому существу. Он сидел на полу рядом с массивной головой матери и молился всем, кто мог его услышать. Часы сменяли друг друга. Снаружи бушевала буря, но внутри. Чудо постепенно обретало форму. Леопардиха пошевелилась. Ее золотистые глаза открылись, затуманенные и растерянные. Ноздри затрепетали, учуяв запах человека. И на долю секунды в ней вспыхнул первобытный инстинкт — убить. Ее мышцы напряглись. Лиам замер, затаив дыхание. Медвежонок все еще был спрятан под его курткой. Она посмотрела на него. Затем она посмотрела на выпуклость на его куртке, где лежал ее малыш. Она не нападала, она не рычала. Через мгновение это навсегда изменило представление Лиама о дикой природе. Она опустила голову и издала мягкое, ракочущее мурлыканье. Она все поняла. Она знала, что он был разницей между жизнью и смертью. К рассвету детеныш начал извиваться. Из-под куртки Лиама донесся тихий скрипучий писк. Он вытащил малыша из воды. И в первый раз детеныш взял молоко, жадно смеясь над пипеткой. Мать наблюдала за ним. Ее взгляд был напряженным, но в то же время наполненным благодарностью, которая превосходила все виды. Лиам предложил ей сырое мясо, положив его прямо ей под нос. Она ела у него из рук, ее шершавый язык касался его пальцев. Это был жест абсолютного доверия, от которого у него по спине побежали мурашки. Но битва не была выиграна. Дыхание детеныша было хриплым, дребезжащим, что привело Лиама в ужас.
У него пневмония. Ему нужна была помощь. И прямо сейчас. Он вызвал по рации скорую помощь. Команда, его голос срывался от усталости. Когда команда прибыла на своих сверхпрочных снегоходах, ситуация изменилась. «Освободи помещение». В салоне полно незнакомых людей, пахнет антисептиком и страхом. Мать Леопард запаниковала. Она зарычала, забилась в угол и оскалила клыки на ветеринара и других рейнджеров. Она была готова драться не на жизнь, а на смерть. Никто не мог приблизиться ни к ней, ни к детенышу, чтобы перевести их. И тут Лиам выступил вперед. «Отвали», — сказал он своей команде. Он направился прямо к загнанному в угол хищнику. Команда в ужасе наблюдала за происходящим, держа руки на пистолетах с транквилизаторами. Но когда Лиам приблизился, рычание исчезло. Леопардиха смягчилась, расслабилась, когда он протянул руку и положил ей на голову. Она прижалась к его руке. Она позволила ему и только ему посадить ее детеныша в переноску. Она охотно последовала за ним и вошла в транспортировочный ящик только потому, что он держал дверь открытой в ветеринарной клинике. Диагноз был неутешительным, но оставлял надежду. Леопардихе нужно было внутривенное вливание и лечение от сильного обморожения лап и ушей. Детеныши поместили в кислородную камеру и накачали антибиотиками, чтобы вывести жидкость из легких. Несколько недель сотрудники наблюдали за феноменом, который не могли объяснить. Мать отказывалась есть, если Лиама не было в комнате. Она беспокойно металась по вольеру, пока он не появлялся у стекла. Тогда она успокаивалась и прижималась лбом к перегородке там, где лежала его рука. Это была не просто зависимость. Это была связь, выкованная в горниле выживания. Можете ли вы представить, какой уровень интеллекта и эмоциональности должен быть у дикого животного, чтобы преодолеть инстинкты, формировавшиеся миллионы лет? Это заставляет нас усомниться во всем, что мы, как нам кажется, знаем о дикой природе. Если вас поразила эта история, поставьте лайк под этим видео. Это поможет нам делиться такими невероятными историями. Наконец, настал день их возвращения в дикую природу. Детеныш был сильным, игривым и быстро рос. Мать полностью восстановилась. Ее шерсть снова стала густой и блестящей. Но возвращение в дикую природу было самым сложным этапом. Они проехали на грузовике по извилистым горным дорогам до места выпуска, уединенной долины, вдали от населенных пунктов. Лиам открыл переноску. Внутрь ворвался холодный горный воздух. Детеныш выскочил первым и кувырком покатился по снегу, радуясь свободе. Мать вышла медленно. Она глубоко вдохнула воздух, пахнущий соснами. Ей следовало сбежать. Ей следовало исчезнуть среди деревьев, даже не оглянувшись. Именно так поступают дикие животные. Но она этого не сделала. Она остановилась. Она повернулась всем своим массивным телом и посмотрела прямо на Лиама. Она направилась обратно к нему, сокращая расстояние, пока не оказалась всего в нескольких футах от него. Остальные рейнджеры в ужасе затаили дыхание. Но она просто села. Она посмотрела ему в глаза и выдержала его взгляд долгую, тяжелую минуту. Она издала низкий, чавкающий звук, который леопарды издают, обращаясь к своим сородичам. Это было прощение. Это было спасибо. Лиам почувствовал, как слезы замерзают на его щеках. Он указал в сторону гор, его голос прерывался. «Продолжай, девочка. Ты свободен». Она встала, бросила на него последний взгляд, который, казалось, прожег ему душу, а затем отвернулась. Она подбежала к своему детенышу, и вместе они растворились в белом тумане за деревьями. Лайм стоял там, пока у него не онемели ноги, чувствуя пустоту у груди, которая, как он знал, никогда полностью не исчезнет. Прошли месяцы. Времена года сменились, и зима вернулась с удвоенной силой. Лиам был в обычном патрулировании, проверял дистанционное сенсорное оборудование на высоком хребте. Погода изменилась быстрее, чем прогнозировалось. Из-за внезапного сдвига снежного покрова у него под ногами он поскользнулся. Мир закружился. Он скатился с крутого обрыва и разбился о выступ на глубине 50 футов. Его ногу пронзила острая боль. Он сломан. Он оказался в ловушке. Наступала ночь, температура упала до смертельно низкого уровня. Ему удалось передать по радио сигнал бедствия, но из-за шторма были сильные помехи. Они знали, что он попал в беду, но не могли точно определить его местонахождение. Он был один в темноте, истекал кровью и не мог пошевелиться. Затем тени начали двигаться. В темноте появились желтые глаза. Сначала одна пара, потом 3, потом 6. Это была стая волков. Они были изможденные, голодные и почуяли запах крови.
Они окружили его, и их низкое рычание отдавалось эхом в скалах. Лиам сжал ракетницу дрожащими руками. У него был всего один выстрел. Альфа-волк шагнул вперед, оскалив зубы, готовый прикончить его. Лиам закрыл глаза, готовясь к концу. Вот и все. Ирония судьбы в том, что он спас хищника только для того, чтобы тот его съел. Внезапно с утесов над ним сорвалось белое пятно. Оно ударилось о землю с силой падающего валуна, приземлившись прямо между Лиамом и Альфа-волком. Ночь прорезал рев, но это был не волчий вой, а гортанный, сотрясающий кости вопль снежного барса. Глаза Лиам резко распахнулись, она стояла над ним, ее шерсть встала дыбом, клыки обнажились в оскале чистой ярости. А это была мать-леопард. Она ударила Альфа-волка когтями, острыми, как бритва, и нанесла такой мощный удар, что волк растянулся на снегу. Стая заколебалась, сбитая с толку этой новой угрозой. Рядом с матерью появился леопард поменьше и помладше. Детеныш, теперь уже почти взрослый, он окружил ее и зашипел на незваных гостей. Волки превосходили их по силе, если не по численности. На явную свирепость матери леопарда было страшно смотреть. Она не охотилась, она защищала. Она возвышалась над Лиамом, как статуя стража, призывая стаю подойти ближе. Волки, почувствовав, что эта трапеза будет стоить им жизни, поджали хвосты и разбежались в темноту. Уровень адреналина в крови упал, оставив Лиама на грани потери сознания. Он поднял глаза и увидел силуэт над собой. Мать-леопард повернулась. Она опустила голову и обнюхала его раненую ногу. Ее горячее дыхание клубилось в морозном воздухе. Она не ушла. Она легла рядом с ним, прижавшись к его боку, как он сам прижимался к ней, когда она была детенышем. Она стала его грелкой. Она стала его щитом. Через несколько часов сквозь бурю прорвался стрекот вертолетных лопастей. Спасатели осветили ущелье прожектором. От увиденного они не поверили своим глазам. Мужчина, погребенный под снегом, был жив благодаря теплу двух диких снежных барсов, свернувшихся вокруг него. Когда вертолет спустил корзину, барсы встали. Они не убежали от шума. Они дождались, пока Лиама надежно закрепят и поднимут воздух.